Рейдерство в Украине никуда не делось, даже во время войны. Вот, в Житомирской области буквально на днях, да, отжали, типа, ферму, да, люди в форме, просто пришли, всех повыгоняли, и все, короче, блядь, это просто жестко. И ни пинты, да, ни даже военная администрация, никто ни хера не сделал именно А, кстати, предприятие, как я понял, государственное Ну, тогда, где, да э, Специализированные службы Именно это ж, ну, блядь В военное время Это чуть ли не Можно сказать, саботаж Но никто Почему-то не шевелится именно. Понимаете, такое ощущение, что реально сейчас идет Новый какой-то Передел что ли, как, знаете, как в 90-х, да, именно было именно, ну, в принципе, не в 90-х и 2000-х, знаете, как вот эта власть начинает меняться, то постоянно начинается какая-то опять движуха. Я так что-то подозреваю, что, может, что-то все-таки э, происходит, просто мы об этом не знаем, и нам никто об этом не говорит. И не.